С 2019 года никто и подумать не мог, что когда-нибудь в савеловском направлении уйдут старые электрички Демихи и Эрки. Но в 2019 году, после открытия МЦД-1, ДП Лобня прекратило свое существование. Вместо него было образовано ЦЭД – Центральное эксплуатационное депо Центральной пригородной пассажирской компании. Некоторые старые электрички, а именно Демихи 200-400 номеров в окраске РЖД, еще продолжали работать, но под арендой ЦПК. В 2021 году последние старые электрички на савеловском направлении совершали рейсы до Дубны и Савелова. В середине 2021 года РЖДшные Д4М на этом направлении навсегда ушли в историю. Но сейчас старые Демихи последние Д2Т в Московской области все-таки можно встретить на савеловском направлении, но только на участке от Икши до Яхромы и от Яхромы до Дмитрова. Но работают они в депо Александров в Ярославском направлении, эксплуатируются на БМО. Но лет через 5, когда обновят поезда в депо Пушкина и Москва-2, скорее всего, начнут обновлять составы в депо Александров. А тогда старые электрички на савеловском направлении уже навсегда идут в историю.